С чем повязана такая динамика роста заболеваемости на вашу думку? Ну, для меня это нет никакой неожиданности. Это все... Как бы вселенские законы распространения вирусов. Мутации привели к тому, что этот вирус стал быстрее распространяться, и нужно его совсем мало для того, чтобы возникло заболевание с симптомами. Если раньше один источник инфекции, то есть больной человек или носитель мог заразить... Ну двух-трех, потом нам удалось снизить один-два человека, заражались от одного, то сейчас 4-5, и следует ожидать, что будет и 5-6. И Темпы госпитализации выше, то есть госпитализируется больше людей, чем выписывается. К чему это приводит? Это приводит к тому, что сейчас очень быстро начинают наши клиники заполняться. Мы не подопытные кролики. Уже почти 7 миллиардов доз в мире введено вакцин. Ну там 6,8, по-моему, что-то так на сегодня. А, то есть это очень большая цифра, мировая цифра. Все те вакцины, которые сейчас зарегистрированы и рекомендованы Всемирной организацией здравоохранения, они прошли жесткую проверку, они безопасны и эффективны. Категория людей, которая говорит, мы не знаем, что будет там через 10 лет, вот мы провакцинируемся, что будет через 10 лет. Но зато мы знаем, что будет, например, через год после перенесенного ковида. Проведены такие исследования уже на сегодня. Еще Но 10 лет еще не прошло, прошло только полтора года от того, как вирус появился. Но ученые уже понаблюдали за теми людьми, которые выздоровели после ковида, и установили, что прошел год, 12 месяцев, у каждого из них был хотя бы один симптом еще оставался ковида хотя бы один оставался. А количество депрессий выросло в два раза по сравнению со срезом через шесть месяцев и через год. То есть депрессии увеличились. Если человек перехворил, чи варто чекати півроку до щеплення? Нет, здесь возникла такая, такая мысль, что надо на полгода отложить. Почему? Потому что когда у нас не хватало вакцин, то наша национальная техническая группа экспертов по иммунизации говорила, что те люди, которые переболели, могут, ключевое слово могут, не должны, а могут отложить свою вакцинацию на 6 месяцев. Рекомендовано, это международные рекомендации, чтобы все, кто был инфицирован, кто переболел, чтобы обязательно получили прививку при всех вирусных инфекциях ведущую роль играет все-таки клеточный иммунитет, а не гуморальный, то есть не антитела, а клетки, которые мы рутинно обнаруживать не можем. У нас нет лабораторий там, где мы могли пойти и сдать. Есть у меня там какой уровень у меня специфических Т-лимфоцитов, например? Нет у нас таких методик на сегодня. Во-вторых, ученые еще не установили, какой уровень и каких именно антител является защитным. Люди болеют. С антителами. У них есть антитела, а они второй раз болеют. В таком журнале авторитетном, как Лансет, ну, специалисты знают, это журнал, в котором публикуют научные статьи только после жесткого рецензирования и проверки фактически каждой цифры. Как было проведено исследование? В этом журнале была опубликована статья, в которой говорилось о том, что больше 30% переболевших болеют вторую. Раз. Только пятая часть повторных заболеваний легче протекает, чем предыдущая.